На прошедшем заседании правительства итоги социально-экономического развития республики получили одобрение Сергея Такоева. Год был непростым, однако динамика положительная, и это результат слаженной работы ведомства, отметил председатель правительства. Кабинет министров внес на рассмотрение депутатов вопрос об организации капитального ремонта общего имущества многоквартирных домов, предложив освободить от уплаты взноса собственников новостроек. Связано это с многочисленными обращениями граждан к региональному оператору. И, в принципе, они имеют под собой основу, потому что первые 5 лет после ввода в эксплуатацию многоквартирного дома генподрядчик несет за него ответственность. По предложению Министерства труда и социального развития будет дополнена программа «Каждому ребенку семью». Это позволит повысить эффективность мер профилактики социального сиротства, снизить количество детей-сирот за счет передачи их на семейное воспитание. Финансирование не потребуется. В июне этого года будет сдан в эксплуатацию ключевой объект программы «Юг России» – головной водопровод «Родник Фанэгдон». Это самотечный питьевой водопровод, уникальный, первый и единственный в России. Система самотечного водоснабжения используется и на Алтае, но лишь для орошения земель. Это вот по ущелью вниз Кабанская вниз идет, значит, над Гизелью водосборная емкость, и оттуда распределяется в Саниба, первый, второй, Гизель, Ногир, Архонка, Беслан. Дальше идет Зильги, Цалык, Батако, Раззог, Заманкул. А вот Брут, Фар и Ольгинская в перспективе. Здесь нет насосов и других устройств, качающих воду. Перепад высот создает давление до 25 атмосфер, благодаря чему вода идет по трубам самотеком. Это позволяет снизить стоимость кубометра воды с 51 до 9,5 рублей. Когда этот объект будет введен, тоже будут по представленным нами материалам разработаны Республиканской службе по тарифам тарифы на этот водозабор, который, соответственно, я думаю, что намного дешевле эта вода будет. За 3 года строительства потрачено 789 миллионов рублей, из которых 95 миллионов – средства республиканского бюджета. Труба была закуплена, хоть очень дорогостоящая, но которая в России еще не применялась в водоводах, потому что она со всех сторон изолирована, и внутри, и снаружи весьма усиленным. Его, если металлическая труба, там 10 лет его гарантийный срок, то у него от 30 до 50 лет. В мае из Италии будет доставлено другое необходимое оборудование. Перепускные клапана выдерживают высокое давление. Сегодня пусконаладочные работы только ведутся, поэтому вода поступает в качестве эксперимента в станицу Архонскую, селение Ногир и Гизель. У нас вода идет очень хорошо. Вот так откроем. Вот так. А это закрываем, а потом это открываем. Всегда чистая вода, горная вода. Экспертиза показала, что родниковая вода Фанэгдона отвечает всем требованиям и стандартам, не содержит вредных примесей. Пока все-таки проверяем каждый месяц. И никаких отступлений от ГОСТов нет. Химсостав стабильный, хороший. Постоянно. Детский сад в Заманкуле. Умывают детей, убирают и готовят на покупной воде. 35 рублей стоит 5-литровая тара. В сутки они расходуют 600 литров. В этом селе вид воды, текущей из крана, давно забыли. Обязательно мы ждем. Мы каждый день ждем. Мы каждую секунду мы ждем эту воду. В месяц мы сжигаем на 200 тысяч рублей электроэнергию, чтобы в Заманкуле была вода. А собираем мы за воду 40 тысяч рублей в месяц. Вот эта вода Фанэгдона – это жизнь для Заманкула. Сейчас у объекта стопроцентная строительная готовность. Проложено 50 километров магистрального водопровода от горного источника до селения Новый Батако. 120 тысяч человек из 15 населенных пунктов пригородного и правобережного районов, в том числе Заманкул, Брут и Зильги, уже в обозримом будущем смогут пить горную ледниковую воду из домашнего крана. Сегодня мы поговорим о спорте с министром по делам молодежи, физической культуры и спорта Хасаном Бароевым. Здравствуйте, Хасан Махарбекович. Здравствуйте. Хасан Махарбекович, не так давно мы чествовали наших чемпионов. Скажите, пожалуйста, в каких видах спорта астинские атлеты сегодня в лидерах?
наша республика субъектов федерации и со всей нашей страны до миллиона численностью заняла первое место. А по всем регионам заняли 11-е. То есть это очень серьезный, достойный результат в плане спорта. По итогам результатов, конечно, самых высоких результатов добились это у нас борцы-вольники и штангисты, потому что у нас и там в этих видах спорта есть чемпионы мира. Ну и, конечно же, у нас все виды спорта, и дзюдо, и тэквондо. Слава богу, олимпийских видов спорта у нас практически по всем есть хорошие результаты. Но и очень в том числе приятно, что по неолимпийским видам спорта мы вообще по практически всех опережаем очень-очень с большим отрывом. Спорт высших достижений. Какие условия созданы для профессионалов, как материальные, так и технические? Все есть, залы есть, условия для тренировок есть. И грех жить здесь, находиться здесь и выступать за нашу республику и не достигать высоких результатов. Спортом заниматься в республике у нас это доступно, модно и очень это правильно. О вольной борьбе. С 80-х годов Остинская школа вольной борьбы претерпевает взлеты и падения. Еще при этом постоянная конкуренция с Дагестаном. В каком положении Остинская вольная борьба сегодня? Какие-то такие колебания идут в выступлении результата нашей непосредственно сборной команды и последние выступления молодежной первенства России, конечно, тоже радовать абсолютно не могут. Ну, очень надеемся, что мы попали на пик перемен. Это переход из молодежи во взрослость, юнош в молодежь. И очень бы надеялась и хотелось бы, чтобы в ближайшее время это все устаканилось и создалась очень мощная, замечательная команда в лице спортсменов, в лице тренеров, чтобы они знали, чем они занимаются и куда они смотрят и какие у них цели. Конечно, чтобы конкурировать на сегодняшний день с Дагестаном, мы должны, поверьте, стать одним целым и делать огромную работу. Верю, молюсь и, конечно же, очень постараюсь помочь в этой ситуации для того, чтобы наша вольная борьба через, дай бог, какое-то время поднялась на очень-очень высокую планку. Но опять-таки же, чтобы все понимали, это не так, что всем нет до этого дела. Абсолютно в этой проблеме, я буду говорить так, на сегодня задействованы все, от президента федерации до рядового спортсмена. Что касается тренеров, есть ли у нас тренерская школа? То поколение тренеров, слава богу, очень плавно и грамотно передали свои навыки, свое мастерство и свой опыт тем сегодняшнему поколению, которые сегодня тренируют нашу молодежь, наших детей. И скажу, что они, в принципе, все это делают правильно, потому что те же результаты, которых мы спортсменов чествовали буквально недавно по итогам результатов, это все плоды наших замечательных тренеров. То есть, если у нас нет проблемы в тренерах, у нас нет проблемы в молодежи, почему тогда мы сейчас отстаем от Дагестана? Ну, опять-таки же, есть свои какие-то где-то, наверное, минусы, где-то плюсы, которые, я думаю, что вот-вот они все поправят, все выстроить как должно быть. Я не говорю, что сейчас неправильно, там или там. Ну, есть какое-то на это свое видение, и я думаю, что он абсолютно у меня правильно. На открытом правительстве, которое прошло в июне прошлого года, вы говорили о привлечении внебюджетных источников финансирования, которые дадут как бы новый виток остинскому спорту. Как обстоят дела с этим сегодня? У нас, конечно же, это и дзюдо федерация, и штанги федерация, это федерация вольной борьбы. То есть достаточно президентов федерации, которые активно участвуют в помощи республике, в помощи министерству, потому что внебюджетных денег очень много вкладывается в ребят, в командирование. Хочется иметь свой фонд поддержки олимпийцев, равносильно федеральному. Ну, это было бы супер. Это тот фонд, за счет чего бы, может быть, мы закрывали очень много вопросов. С 11 по 19 апреля у нас пройдет чемпионат России по фехтованию. Станет ли этот чемпионат новым витком в развитии фехтования в республике? Недавно еще общались на эту тему с президентом федерации. Он говорит, что, конечно, пошел поток
детей записываться, школы начали пополняться, это что есть хорошо. А этот чемпионат, я думаю, тоже даст свои плоды. Спортивная школа «Стимул» для людей с ограниченными возможностями. Какие задачи вы ставите перед ее воспитанниками и с какими проблемами они сталкиваются сегодня? Мало какой регион уделяет такое внимание непосредственно лицам с ограниченными возможностями. И опять-таки это все благодаря нашему руководству республики, благодаря министру, бывшему на сегодняшний день зампредседателю правительства Рустему Казбековичу. Эту программу они утвердили, они ее защитили, и на сегодняшний день они наравне получают зарплаты, премии, как и все остальные спортсмены. Сейчас идет очень много разговоров о строительстве дворца тэквондо в республике. Какие еще новые объекты порадуют нас? Реконструкция нашего дворца, спорткомплекса «Манеж», планируют выделить средства приличные на него. Ну и, конечно же, еще по программе у нас заложен спорткомплекс, уже в плане именно зал единоборств. Уже год вы на посту министра. Многое сделали. Что еще предстоит сделать? Какие планы на будущее? Потихонечку хочется все делать качественно и правильно. Я уверен, что министерство в моем лице и с такой командой, которая на сегодняшний день у меня есть, мы можем достичь многого. Спасибо большое за откровенный разговор. Удачи в делах. Спасибо вам большое.